В эфире новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Здравствуйте. В силовом блоке Украины грядут системные изменения. Об этом президент Петр Порошенко сообщил на встрече с лидерами депутатских фракций и групп Верховной Рады. Президент намерен внести на рассмотрение в парламент, на должность министра обороны кандидатуру генерал-полковника Валерия Гилитея. На должность руководителя генерального штаба, генерал-лейтенанта Виктора Муженко. Петр Порошенко также назначит первым заместителем главы администрации президента Юрия Косюка. Он будет координировать действия силового блока. По мнению главы государства в условиях военной операции силовой блок требует усиления и серьезного комплексного и системного реформирования. Ключевыми проблемами вооруженных сил Петр Порошенко назвал повышение боеспособности армии и ее обеспечения. Президент намерен усилить борьбу с коррупцией среди военного руководства. Введение чрезвычайного положения на энергетическом рынке Украины. Доступ стран-членов Евросоюза и Соединенных Штатов к газотранспортной системе нашей страны и децентрализация власти. Такие вопросы обсуждались на заседании Кабинета министров Украины. Подробности в сюжете наших корреспондентов. Кабинет министров на своем заседании одобрил президентский законопроект о изменениях Конституции Украины. Для нас залишается для нас остается одной из основных задач – это децентрализация власти в стране, передача полномочий на места, передача финансового ресурса на места и при этом передача ответственности на места, чтобы не забывали, что не только права передаются, но и обязанности также передаются. На утверждение Верховной Рады передадут также правительственные законопроекты о введении чрезвычайного положения на рынке энергетики Украины и совместное управление ГТС с Евросоюзом и США, а также законопроект об антикоррупционной стратегии до 2017 года. Я окремо хотел бы зазначить, я отдельно хотел бы отметить, что восстановить экономический рост в стране невозможно без того, чтобы нанести реальный и эффективный удар по основной преграде на пути к реформам это коррупция на шляху до реформ – это коррупция. Разработанный правительством законопроект предусматривает 10 приоритетных шагов по борьбе с коррупцией на ближайшие 6 месяцев. Первостепенные задания вернуть доверие украинцев к судебной системе, наладить эффективную модель предоставления административных услуг, усилить криминальную ответственность за коррупционные действия, упростить условия ведения бизнеса и сделать реестры имущества публичными. Граждане должны знать информацию в реестрах о доходах и имуществе всех, в том числе и государственных служащих. И та боязнь народных депутатов, которая сейчас есть, это фактически то, что тормозит принятие этого закона, должна быть развеяна. Поэтому мы включили это в наших 10 шагов по борьбе с коррупцией. О том, как проходит антитеррористическая операция на востоке страны, рассказал исполняющий обязанности министра обороны Украины Михаил Коваль. По его словам, уже в первый день после завершения режима примирения силы антитеррористической операции поразили 120 объектов террористов на востоке страны. Задачи, которые нам определены, вчера были выполнены в полном объеме. Что касается потерь противника, я сейчас цифру оглашать не буду, потому что она каждый час уточняется. Для этого есть соответствующие службы, которые этим занимаются и дают соответствующую оценку. Операция будет проводиться до тех пор, пока последний наемник не уйдет с территории нашего государства. Виктория Лопатина, Юлия Боднер, Владлен Ноль, Андрей Коваль, БТБ. Менее плодотворно поработали вчера депутаты. Народные избранники приняли всего два из 12 запланированных решений. И если в зале они особо не отличились, то в кулуарах говорили много. О чем именно знают наши парламентские корреспонденты? С самого утра под стенами парламента несколько митингов. Люди требуют от депутатов ротации некоторых министров. Мы требуем отставки Мусия, потому что он показал за это время свою полную некомпетентность в вопросах медицины. Отставка Авакова. Отставка Авакова как человека, который себя скомпрометировал неоднократно. Отставка Литвина как человека, который показал, что он не в состоянии обеспечить целостность украинской границы. Политические рокировки мало волнуют родственникам мобилизованных украинцев. Они сегодня требовали ротации в рядах армии. Ведь ребят забирали служить на месяц, а прошло уже три. Хочу, чтобы уже вернули домой папу. Его уже нет дома три месяца. Я за ним очень скучаю. И хочу, чтобы он приехал домой. Я прошу и требую, чтобы вернули моего сына домой. Я прошу и требую, чтобы вернули моего сына домой, всех сыновей. Принять закон о ротации этих ребят, заменить их. Есть же кем заменить, у нас же полно военнообязанных. И есть защитники, и готовят их. Почему замены нет, непонятно. Депутаты обещают в скором времени решить этот вопрос и уже готовят соответствующее обращение к Минобороны о проведении ротации военных. Анна Каменева, Наталья Пругар, Влад Плешаков, Тарас Чкан, بت Мы продолжаем выпуск. Украина согласится лишь на двухстороннее прекращение боевых действий под наблюдением миссии ОБСЕ. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин по итогам встречи в Берлине глав внешнеполитических ведомств Украины, Германии, Франции и России. Он напомнил, что одностороннее десятидневное прекращение огня очень дорого обошлось Украине. От рук террористов погибло 27 военнослужащих, 69 были ранены. Боевики нарушили режим перемирия 108 раз. В свою очередь, Россия заявила, что готова допустить на свои пункты пропуска украинских пограничников и наблюдателей ОБСЕ. Однако, как всегда, выдвинула свое условие – прекращение огня со стороны Украины. Об этом заявил глава МИД Российской Федерации Сергей Лавров. А договариваться о перемирии, по его мнению, возможно только через контактную группу. В свою очередь, Павел Климкин заявил, что Киев готов провести встречу группы как можно скорее. Однако считает важным на сегодня восстановить контроль на границе а также требует немедленно освободить всех заложников. Украинский МИД готов содействовать работе мониторинговой группы ОБСЕ. Мы согласились работать над возобновлением деятельности трехсторонней контактной группы, которую, несмотря на все наши усилия, не удалось собрать на протяжении последних дней. В Вашингтоне поддерживают действия Украины на востоке страны, называют их адекватными. Об этом заявила представитель Госдепа США Джен Псаки. Украинские военные делали все для поддержания спокойствия в их собственной стране, подчеркнула дипломат. При этом Псаки вновь отметила, что Россия не предпринимала необходимых шагов для соблюдения режима временного прекращения огня. Румыния первой среди стран Европейского Союза ратифицировала соглашение об ассоциации с Украиной. В румынском парламенте депутаты пакетом одобрили договоры, подписанные с Украиной, Грузией и Молдовой. Это решение поддержали 284 депутата, один воздержался, один против. Румынский премьер Виктор Понта назвал процедуру ратификации соглашений прежде всего с Молдовой, а также с Украиной и Грузией историческим событием, значение которого сегодня не осознают до конца. Все три соглашения были подписаны 27 июня в Брюсселе. Молдова уже ратифицировала свой документ. Голосование в молдовском парламенте состоялось, несмотря на то, что депутаты от коммунистической партии покинули заседание. Ратификация соглашения об ассоциации вызвала дебаты не только в парламенте республики, но и за его стенами. На улице активисты организовали митинг в поддержку европейской интеграции, а в сквере перед парламентом собрались те, кто считает сближение с ошибочным. Москва уже пугает Кишинев, что выбор в пользу Евросоюза осложнит отношения между странами. Так, с 5 июля Россия ограничила закупку мяса из Молдовы. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Парламент рассмотрит президентский законопроект о децентрализации власти, который предусматривает расширение полномочий на местах. Святейший патриарх Филарет во время пресс-конференции расскажет о гуманитарной миссии помощи военным и переселенцам. Также призовет украинцев отметить День крещения Руси Украины всеобщим крестным ходом. Как оказать профессиональную психологическую помощь вынужденным переселенцам? Служба спасения проведет тренинг для волонтеров и сотрудников Красного Креста. Начинает работу группа поддержки Украины, созданная Еврокомиссией. Она будет оказывать техническую помощь и помогать в проведении широких реформ. Украина, Евросоюз и Россия проведут трехсторонние консультации на экстренном уровне по соглашению об ассоциации. В Страсбурге Европейский суд по правам человека в ходе открытых слушаний огласит вердикт поиску Грузии к России.